Женские ветви шевелятся, по спине побежали мурашки. Где-то ломает метелица, кто-то родился в рубашке. Какое сегодня число? Есть ли странные мысли? Чушь, болезнь или ремесло? Но стихи встали и вышли, потянулись к солнцу растения. Хороша разминка весной, пусть считалочка не имеет значения. Фантазируй, окутанный тишиной. Сложение строк дает удовлетворение от пазлов и собственной головы. Разгадок срок таит мгновение, в котором присутствуете вы. Эмоции исчерпаны словами, ответ к загадке изложен. Расхлюпаны секреты между нами, как ледяной водою обожжен. Избавляюсь от сокровенного своего, улыбаюсь, настроение главнее всего. Словами я простор рисую, его сковываю в рифму простую. Все так просто, но сложено, кто-то это уже сказал. То ли Таллина, то ли Сережина. Вагон, место вокзал. Как привычно, как положено. Дня распорядок. То диета, то пирожное. Раз, два, три, много грядок. Потянулись строчки, рельсы и дороги. Едем в транспорте битоочком. Кто-то ведет поезд, кто-то блоги. Потянулись к солнцу растения. Хороша разминка весной, пусть считалочка не имеет значения. Фантазируй, окутанный тишиной. В душе тяжелый камень. Нанизанные буквы на них что-то глупо, но процесс приготовления рифма супа. Тупик и выход через решето. Игра вопросов черным-белым, зарядка лежа пальцами тычки. Не пианино, но возможно это чихание через розовые очки. Очки не заразно. Будьте здоровы.